Вот так я начала украшать уже потихоньку комнату. Вот синие, фиолетово-зеленые цвета. Потом традиционно, как всегда, ЛДПР. Вот, вот здесь вот самая актуальная, это очень красивая картина с выставки, с нашей, которая была совместно с Санкт-Петербургом. Вот мне она очень нравится. И потом я, конечно, куплю рамку. Пока так лежит на итальянских флагах. Вот это вот небольшая елочка. Я не люблю большие елки. Поэтому вот, ну, плохо видно, но здесь вот украшено разными игрушками. Вот, тоже вот так вот. Здесь небольшой уголочек тоже вот. Это мне подарили итальянцы. Вот, Энце Габарди. большое спасибо, очень нравится этот мишка. И раньше с ним везде ездила. Вот, и здесь вот наша табличка, как обычно, Лавстас, Тьямо, вот, и очень надеюсь, что все, конечно, мечты в новом году обязательно сбудутся.